Так, у нас на календаре первый день 2025 года. На часах 4 часа утра. И мы идем не на новогодние гуляния, а на вокзал. Скоро все узнаете. Посадка окончена, поезд отправляется. Следующая остановка – город воинской славы Выборг. The boarding is finished. Мы приехали на станцию Морозная. Это село Хелюля, наверное, правильно произношу. И сюда мы приехали, чтобы сходить на гору Пасу. Вот. Сейчас будем ее искать.
Спасися. Не тянет. Красота просто. Скоро поезд, кстати, будет. Мне кажется, я бы на правах затворщика жила бы вот в том домике с красной крышей. В общем, мы хотели
поснимать поезд с вот такого вида. Вот. Но, видимо, из-за того, что сегодня 1 января, мало кто ездит на поезде, на ретро-поезде именно, из Сартовала в Рускеала. Поэтому, короче, РЖД отменил уже несколько поездов. Мы смотрели по расписанию. В итоге мы простояли тут с часу дня. Сейчас уже больше половины 3. Короче, ближе к 3. Вот. И мы, короче, решаем уйти. Мы замерзли капец как. Но зато любовались вот таким красивым видом. Все, наша поездка подошла к концу. Вот. Хочу сказать, что поездка получилась классная, интересная. Гора Пасо просто топ. Но не верьте, пожалуйста, этим поездам, которые ездят, потому что мы только ушли оттуда, начали уходить, приехал поезд, в итоге он застрял на станции Морозно, и все такие: да не, он никуда не поедет. И мы такие в ожидании, такие: да ладно, пойдем, все, пошли. И мы только уходим, все, уже все камеры упаковали, и он, короче, начинает уезжать, вот этот вот пар, вот это все, и мы такие: угу, спасибо большое. Вот. Вот. Но в целом сама вот эта вот локация очень классная, зеленая, прям там все настолько хорошо сделано. Каждая вот дощечка, прям вот видно, как она, знаете, в аккурат идет деревьям, то есть все так красиво, стильно. Вот, с любовью к природе, это подсветка везде кругом. Потом после того, как мы прогулялись, там можно было поесть пирожки, почему бы и не прийти сюда фотографироваться. Вот. Можно было поесть, короче, пирожки и
попить чай, согреться, но важно одеваться очень тепло, если едете зимой. Вот, у нас в планах съездить туда еще раз летом, ну или когда будет тепло, потому что кажется, что там будет также красиво и проще будет добраться в плане, что не будет льда, снега, но сказка получилась прям очень классная, советую. Вечером тут, кстати, еще красивее. Прям сказка.